Дорогие друзья, вас приветствую. Нахожусь в коттеджном поселке Чайковский, Адлер. Посмотрите, все в едином стиле. Здесь у нас бассейн общего пользования. Домик 120 квадратных метров. Все коммуникации центральные. Свет, вода, газ заведен. Участок 3 сотки. Равнина. Автобусная остановка рядом. Вот здесь можно поставить баньку, бассейн, беседочку. То есть все это позволяет. Вот он домик, посмотрите на его вид, чтобы вы понимали. Балкончик. Давайте пройдемтесь вокруг, чтобы вы все увидели. Слушайте, ну цена, вот здесь я могу сказать, цена смешная. Даже не то, что смешная, вкусная, аппетитная, реальная цена, друзья. В чем уникальность именно этого объекта? В том, что еще плюс в том, что чистовая отделка плюс материал собственник отдает абсолютно все. Двери, ламинат, все отдает. Ну давайте, не буду темнить, сразу скажу цену. 22 миллиона рублей. Вы живете на равнине. Вот здесь вот, смотрите, вот такое кладовое помещение. Здесь кухня-гостиная. Вот про что вам я и говорил. Ламинат, двери, трубы здесь, ну, что-то, даже обои вот они есть. Здесь санузел. Здесь делаем кухню-гостиную. Здесь можно сделать такую кладовую. Огромная, еще раз повторюсь, кухня-гостиная. Пожалуйста. Санузел. Здесь бы я отгородил, сделал бы спальню. Прихожая добротная. Еще раз кладовое помещение под лестницей. Поднимаемся на второй этаж. На втором этаже мы сделаем 2 спальни. Вот она, огромная спальня. Здесь у нас будет санузел и здесь детская. Но я вот сейчас, когда зашел, да, я говорю, вот эту стенку я бы еще отодвинул бы сюда, на метр. Отодвинул бы вот так. Спальня была бы полноценная. Здесь хорошая душевая, санузел. Все в одном. Также, если оставить все как есть, здесь что можно сделать? Здесь можно сделать вот здесь санузел, а вот здесь эту половинку сделать как мастер-спальню со своей душевой, так как очень большая спальня, огромное витражное окно и вот так вот. Вот такие у нас виды. Там у нас автобусная остановка. Равнина, друзья. Равнина. Дом 120 квадратных метров. 3 сотки земли, свет, вода, газ. Все заведено. Канализация. Все центральное. Ну что вам еще надо? Приезжайте. Прилетайте. Приходите. Это лучше, что может быть в этой локации по этой ценовой политике. Поэтому я считаю, это очень хорошее предложение. Именно в коттеджном поселке. Посмотрите, все в однотипном варианте. Здесь, повторюсь, бассейн общего пользования. Сейчас, если открыто, я покажу вам его. Если открыто. Нет. Ну давайте я вот так вот вам покажу, чтобы вы понимали. Вот он. Бассейн общего пользования. Что мы имеем еще раз? Мы имеем 120 квадратных метров, 3 сотки земли, все коммуникации заведены, свет, вода, газ, канализация. И всего лишь 22 миллиона рублей. Цена подарок. Ждем вас.